важен и суров, он мне доверил рубку дров. Сказал, что я силен и смел, дров принести домой велел. Я вижу в мыслях мощный ствол, лежит разрубленной игол. А чтобы я сильнее был, нитку глоток придаст мне сил. А если проглочу пирог, свалю тогда любого с ног. Мальчик, не спеши, поступок добрый соверши, пусть будет щедрая рука, дай мне кусочек пирога, я голоден уже давно, нужны и хлеб мне, и питье. Ступай, старик, отсюда прочь, я не могу тебе помочь, моя работа нелегка, тебе не до мне, не гладко. Ах, жалься надо мной, сынок, я исхудал и весь продрог. Недок в мою проникнув в грудь, мне сил прибавил бы чуть-чуть. Послушай-ка меня, старик, еду делить я не привык. Все, что я взял с собой в запас, на ужин только мне в карман. Дорогой проходи, не одела, что тебе. Смотри же! Миг ствол рассеку. Ай, больно, больше не могу. Запомни, мальчик, этот случай. Боль, может быть, тебя научит. Старший брат попал в просак. Хоть он не трус и не слабак, не только сила ведь нужна, была б головушка умна. Бог помощь, умный паренек, позволь присяду на пенек. Я голоден и так устал. Ах, если б ты пирог мне дал, несколько глотков нитка, твоя еда не бедна. Хоть не бедна моя еда, ее считаю я всегда. И сам ты можешь посчитать, что нечего тебе мне дать. Своей дорогой проходи, меня дела ждут впереди. Смотри же. Ствол я этот рассеку. Ой, больно, больше не могу. Запомни, мальчик, этот случай. Боль, может быть, тебя научит. Птицы радостно щебечут, кормят маленьких птенцов. Кто идет ко мне навстречу, кто откликнется на зов. Угощу я всех голодных, хоть пирог мой из золы, чай из простенькой травы. Гости будут мне милы. Отец и братья говорят, что я глупее в 100 раз. Себе, быть может, на беду, гостей я все же подожду. Мальчик, угости, я так устал в пути. Конечно, добрый друг, садись и чаем с хлебом угостись. И пусть они не хороши, помогаю от души.
сладко пить. Мой сын, там, где любовь цветет, там чудо происходит вдруг. Где сердце доброе живет, все изменяется вокруг. Я тебе благодарен за заботу, сынок. Хоть сам ты не барин, а бедняге помог. Ты любого научишь, что быть жадным нельзя, а в награду получишь золотого гуся. Хоть странно все, но правдой может быть. Не надо это дерево срубить. Наградил за работу старичок непростой. На небесных высотах создан гусь золотой. С ним на землю спустился жар небесной любви. У людей поселился он в сердцах и крови. Харчевня. Добро, возьму-ка я одно перо. Сестра, и я перо возьму. Давай возьмем по одному. Ой, мы приклеились с тобой. Не подходи, сестра, постой. Ах, не гони меня, сестра, я лишь дотронусь до пера. Тебя хотели мы спасти. О, горе, как же нам уйти? Принцесса мне прекрасная приснилась. Была она печальная, бледна. Вся грусть ее в улыбке растворилась, когда меня увидела она. Пойду-ка я скорее во дворец, чтоб с ней повстречаться наконец. Утащу я вас сейчас. Стыдно вам бежать в припрыжку, уцепившись за мальчишку. Thank you.
О, как давно я не жил без забот! Печальна дочь моя, который год, все плачет, плачет без конца, не украшает смех ее лица. Я написал еще один указ, в котором снова извещаю вас. Кто вылечит принцессу, дочь мою, тому ее в невесты отдаю. Ну а когда мой смертный час придет, тому все королевство отойдет. Ах, горе, так и рвется грустный вздох. Скажите, что там за переполох? Отец мой, я грустила так давно, и никогда мне не было смешно. Но лишь увидела я мальчика с гусем, вдруг стало мне смешно. Теперь смотри, смеюсь я все сильней, и ничего не видела смешнее. Ты, мальчик, нас освободил, а сам невесту получил. Но после долгих мрачных лет вернулся к нам веселье свет. Ура, друзья! Какой успех! На праздник наш я приглашаю всех! И пусть начнется жизнь новая у нас, благословенный, долгожданный час. А ты отныне мой любимый сын, у трона ты стоишь один. И я спрошу тебя, ты поспешишь свой хлеб подать для страждущей души? Ты приготовишь чистого метка, который все сердца пронзит до дна? Принесешь ли ты корабль тот, что по земле, как по морю, плывет? Он выбрал верную дорогу, она не каждому видна, хоть он и сам имел немного, но дал мне хлеба и метка. О, этот добрый мальчик знает, что нашу жизнь любовь питает. Он спас меня, и потому я помогу теперь ему. И тот корабль, что плывет по суше, как по глади вод, своею волей сотворю и сам народу подарю. Ты, мальчик, нас освободил, а сам невесту получил. Вновь после долгих мрачных лет вернулся к нам веселье свет.